Выгляжу, конечно, просто восхитительно. Мы недавно играли в игру, в тест. Это профессор или бездомный? Вот мне кажется, что я вот в своем аутфите вот в таком мог бы отлично быть примером в этой игре. Я даже не знаю, как мне повернуться, чтобы мне лицо не таким помятым было. Короче, время чуть-чуть за 9 утра. Я еще не завтракал, так что сейчас мы залетаем в кофейню, берем кофеек, залетаем на пару, проверяем все проводочки еще раз. И после пары прыгаем на поезд в Прагу. Эта лестница меня догоняет, я чувствую к концу обучения. И вот когда ты думал, что 4 лестницы позади, финальный босс. Давай, Рокки, давай. Блин, обожаю же вот этот проход, конечно, просто такая архитектура. Тупо Assassin's Creed. Завтрак за почти что 70 крон. Бутер с чем-то. И черный кофе. Это не американо, это не фильтр, это какой-то бэч-брю. Я не знаю, что это, но это канает, короче. Пока жду остывания кофе, решил все-таки проверить сразу проводочки. Да, я все взял. У меня тут наушники, зарядка от ноута с переходником, кабель для телефона, там же адаптер. Я волновался, что я мог оставить микрофон, потому что без микрофона прям совсем тяжело будет. Но нет, я взял микрофон, трипод один, второй вот здесь и манго. Аутфит чек. Не, ну все на месте. Красив, свеж, светел и сыт. Короче, первое правило выживания во взрослой жизни. Если тебе кажется, что ты можешь до куда-нибудь дойти с курткой нараспашку, на улице холодно, это обман. Всегда застегивайся, всегда носи шарф. Господи, столько препятствий, чтобы прийти к учебе. Сука, ненавижу лестницы, сколько можно. Опаздывает. Kde to máš? A 36. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak, nebo vám je podá vlakový personál. Ну все. Чучухаем в поезде. 2,5 часа, и мы в точке назначения в столице чешского государства, в городе Праге. Ну все, дело за малым. Добраться в отель, скинуть багаж, и можно чуть-чуть расслабиться. Иду сейчас по улочке. И она, не знаете, какую улицу напоминает? Мясницкую, которая в Москве. Прям очень похоже.
очень странное ощущение от города, потому что, с одной стороны, тебе кажется, о, это как в Москве. Вот поворачиваешь голову, о, это как в Санкт-Петербурге. А потом ты заходишь в какую-нибудь улочку и такой, блин, это как в Барселоне. То есть не получается как-то одномерно систематизировать получаемую информацию. Блин, так красиво. По-моему, это то. Так, second floor, окей. Сегодня явно день ступеней. На месте. Румту. Кровать большая, супер классно. Вид из окна покатит. Холодос, вешалки нормально. Netflix, не думаю, что у меня будет прям время смотреть Netflix. Душ, туалет и я. А это означает, что мой список задач на сегодня обновился. И надо купить провод с USB на micro-USB. Но это дело второе. Дело первое, конечно, поесть бы, потому что я еще не обедал. Все, я собрался, упаковался. Идем гулять. Лестница, это, конечно, круто, но лифт. Никаких больше лестниц. Единственный минус. Очень рано стало заходить солнце. А это значит, что качество картинки будет с каждым часом падать и падать. Только если я не буду находить вот такие светлые места. Вроде бы камера у айфона хорошая, все нормально. Но ночная съемка, конечно, да, пока еще слабая сторона. Вот это, я понимаю, поддержка отечественного игропрома. Симулятор трактора, пацаны. Это очень красиво. Так, хорошие новости к этому моменту. Я купил таки проводочек. Стоил мне собака 200 крон, но он в оплетке. Я думаю, что он долго меня прослужит. Плохая новость. Я до сих пор не поел. Знаете, что самое веселое? Я вообще не совру, если я скажу то, что я вышел сейчас из переулка, увидел всю эту красоту, и у меня рот открылся от изумления. Блин. Ребята, это очень красиво. А еще из хороших новостей. Я таки поел. Плотным ужином назвать, конечно, бургер из Макдональдса и блинчик с соленой карамелью нельзя. А ну еще вот у меня тут шоколад. И знаете, вот он, походу, реально плитку сюда растопил, потому что это очень шоколадно и очень приторно. Я находил за сегодня больше 20 тысяч шагов. Чисто как заложили основы Сантоши, детокс воинов и хаотик трипов, так и продолжаю двигаться. Сейчас, короче, в душ, поесть, ответить на вопросы в инсте, то, что мне народ накидал.
Я думаю, на сегодня достаточно. Доброе утро. Значит, какой план? Привести себя в порядок, поставить телефон на зарядку, выпить чайку, ручки в ножки и на улицу. Что я хочу сегодня снять? Во-первых, гик-трип, потому что сегодня пятница, я не уверен, что все магазины с комиксами будут работать завтра в субботу. Во-вторых, сегодня черная пятница. И как минимум я бы хотел себе что-то прикупить. По-хорошему это должно. Вот это уже, кстати, скоро, в отличие от вчерашних полицейских, которых я повстречал, наверное, за вечер больше, чем за 2 месяца в Ломовце. Касаясь вещей, я хотел бы прикупить себе куртку зимнюю, потому что уже, холодно, сегодня черная пятница, это скидончики, но мы все это понимаем. Хочется посмотреть несколько магазинов в центре, если там ничего не найду, прыгну в метро, там я посмотрел, есть торговый центр на краю города, там есть куртка, которую я уже присмотрел, может быть на нее будет скидка. Из этого все, что именно по роликам на сегодня. Что касаемо вчерашнего дня, было 2 момента, которые можно назвать негативными. Один момент довольно странный и много красивых. Начнем с негативных. Во-первых, меня счаржили полную стоимость билета в поезде, потому что, я напоминаю, мне 27 лет. А студенческие скидки на билеты, они только до 26 лет. Почему, зачем, для чего, непонятно, но таковы правила. До этого я 4 раза катался на поезде в Брно и обратно, никто меня не докапывался, но вот в пражском поезде молодой контролер решил выполнить свой гражданский долг и счаржил с меня полную стоимость плюс 40 крон сверху за покупку билета в поезде. Обижен ли я на него? Чуть-чуть. Был ли прав он? Абсолютно. Так что теперь я думаю, что ну его в баню, экономии на билетах ты богатым не станешь. Богатым ты станешь только, если ты будешь зарабатывать больше. Вторая не очень приятная новость. Вроде как с сегодняшнего дня в Чехии ЧС. Это значит, что нахрен убираются все рождественские ярмарки. Короче, Рождество только разгулялось, а его тут же убили. Ну, что это такое? И третья такая странная. Отменили концерт Вудкида. Ну, то есть, да, как коробковирус опять переиграл, отменили концерт Вудкида. Вот сейчас буду узнавать, как вернуть деньги за билет. Потому что концерт Вудкида была одна из основных идей поездки в Прагу. А раз ее, нет, мне ни горячо, ни холодно от Вудкида. Мужик, конечно, талантливый, но то, что я его не посмотрю в этом году, ничего не меняет. Это что касаемо негативных новостей. Что касаемо позитивных новостей. Очень красивый город. Я вчера сколько мог вечером снимал, пока качество позволяло. Какая же Прага красивая. Вот эта архитектура, эти улочки, вот это все. Я когда вышел на главную площадь, где куранты, вот эта пороховая башня, Карлов мост, у меня рот открылся от красоты, ребята. Прям вау. Меня еще потому что настигают, наверное, флешбеки не только от поездки с Антоном, когда мы в Чехии были транзитом суточным, а еще когда я совсем малым был здесь, со школьной экскурсией, прям вот какие-то яркие воспоминания остались. И забавная история. У меня же маска, которая против короны, она многоразовая, я ее то есть стираю, дезинфицирую и пользуюсь ей. И она уже, по-моему, 1-2 года служит. Я ее вчера чуть не потерял. Вернее, я ее потерял и нашел. Я вчера ходил, забирал заказ из магазина. Я перед входом хлопаю себя по карманам, а маски нет. Я такой, опа. Ну, наверное, либо в карманах потерялась, либо, не дай бог, выпало где-то. Ну, достаю респиратор, все делаю свою упаковку, там, потом присаживаюсь на скамейку, смотрю, вещи перебираю. А нет маски. Ну, нет. Где-то она выпала, когда я доставал телефон, подснимал что-то. Я такой, ох ты ж, ё-моё. И я так внимательно, я в улице, как я внимательно всматривался на обратном пути, я не всматривался никогда. И знаете что? Я ее нашел.
Я ее нашел, лежала себе спокойненько там же, где выпала. Поднял, усмехнулся. Вот. Пользоваться я ей, конечно, сейчас не буду. Ее нужно постирать, продезинфицировать, потом еще раз продезинфицировать и постирать, чтобы прям вообще свежестью пахло альпийских гор, и тогда да. Но сам момент того, что я почти потерял вещь, которая мне нравилась, и нашел ее, это, конечно, да, забавная история. Навстречу приключениям. Вот сюда нам нужно. Вот оно, вот туда. Ребят, у вас матрица лагает. Абсолютно внезапно и без объявления войны произошло два события. Событие номер один. В Праге почему-то солнечно, потому что по прогнозу погоды 4 дня должно было быть серо, влажно, холодно и вообще непрезентабельно. Но сейчас выглянуло солнце, и я не могу этому нарадоваться, поэтому я сейчас быстренько допью чаек и побегу снимать видос о том, как я себя ощущаю после 2 месяцев в Европе. Это событие номер один. Событие номер два не менее непредсказуемое. Абсолютно не сговариваясь, ровно в один уикенд в Прагу приехал я и 2 моих подруги, которые вместе со мной ходили на курсы чешского языка в Москве. Так что сегодня с ними тоже нужно будет обязательно встретиться. Короче, руки в ноги, ближайшие 3 часа будут очень насыщенными. Погнали! Так, пока что все складывается в мою сторону, потому что встреча будет где-то там во второй половине дня, основательно после 3. Сейчас пока там все приедут, разберутся и так далее, то есть это минимум к часу все дело. А мы пока что чешем в сторону Национального музея, потому что хочу оттуда начать снимать новый видос. Это моя остановочка. Первая локация, все. Снял и про место, и про себя. Двигаемся, думаю, в сторону старого центра исторического. Там Карлов мост, Пороховая башня, часовня. Часовая башня. Я не помню, как правильно. Там снимаем, я думаю, 2 места. 3 будет много. Если все хорошо, и все получается, прыгаем в Пражский град. Там снимаем финалочку, отбивочку. Закрываем тему видео про 2 месяца и навстречу с ребятками. Только что произошел мем категории «Прикол». Я помог какому-то работяге перевести письмо с английского на чешский, что показало, что я все так же хорош в английском и не так плохо в чешском, как мне иногда кажется. И я еще и доброе дело совершил. Приколясно. Отснял вторую темку, немножечко замерз, послушал куранты, двигаем на Карлов мост, там снимаем 3-ю какую-то тему, я еще пока не сформировал ее до конца, и потом прыгаю, наверное, в финальное место, и там
закругляем этот видос. Все, закончили с Карловым мостом. Все 3 основные мысли, которые я хотел рассказать, я рассказал. Сейчас еще чуть-чуть дойду до, господи, этого костела, одного из самых знаменитых пражских. Там снимаем концовочку и по видосам все, которое помимо Chaotic Trip. Все. Вообще нелегко было это все снимать, путешествовать, ходить, смотреть, но я справился. Теперь осталось только пересечься с девчонками, и на сегодня все, достаточно. Все, последний день. Я вчера принял тактическое решение, все собрал. Сейчас вот я принял еще одно важное тактическое решение, я пересобрал пакет, из-за чего теперь стало удобнее нести. Умылись, поели, наделали бутербродов в дорогу. Сейчас окончательно, да, одеваемся, чек-аут и на вокзал. Так, ну, нужно подвести, разумеется, итоги поездки, раз уж я приехал домой. Ну, во-первых, могу себя поздравить с первым Chaotic Trip'ом полностью в одно жало. До этого я так делал только с Антоном, с которым я и придумал это все дело. А теперь, да, полностью оформленный Chaotic Trip в одно мое лицо. Спасибо, спасибо, спасибо. Было, конечно, да, прикольно, весело, задорно. Не без косяков, не без приключений. Но получилась прикольная езда. Какие мысли я, хочу запомнить и использовать как наработки при следующем путешествии? Во-первых, приобрести либо привезти уже из России свою сумку, которую обычно беру вручную кладь, потому что с ней путешествовать куда проще, чем с рюкзаком и с шопером, потому что я приехал еще и с пакетом здоровым. Это не очень комфортное передвижение. Второе, нож в поездке, это супер классно, супер круто, надо еще не забывать класть с собой маникюрные ножницы. В принципе, при поездке на 4 дня это не так роляет, но лучше иметь. Третье, все-таки пересобирать 2-3 раза полностью и отдавать себе действительно отчет в том, что ты будешь и как ты будешь делать, потому что я впустую с собой свозил ноутбук, я на него ничего не копировал, и вот если бы у меня все исходники полегли, то ни одного видоса бы и не было. Четвертое.
критически сложно состыковаться с людьми в Праге, это просто какой-то атас. Я, когда был в Барселоне с Антоном, я смог без связи, с херовым интернетом, с отвратительным испанским встретиться с чуваком, которого я не видел до этого лет 7. Собака, чтобы встретиться с кем-то в Праге с нормальным чешским языком, зная, куда идти, с нормальной связью, вот постоянно будучи на связи, это просто приключение, мама, не горюй, просто да. По вещам все супер класс. Жесткий был стресс-тест у моих кедов, которые я купил, которые Vans. Показали себя супер классно, потому что в среднем я нахаживал за день где-то 20 тысяч шагов. Вчера было 30, в предыдущий день, по-моему, 15 или чуть побольше. Предыдущий день в первый 20-ка была. Прям вот от души. Тапки себе не подвели, нигде не натерли, ничего. Ноги, да, болели уже в конце, но это потому, что с непривычки столько ходить. Разумеется, у меня не получилось прям супер все сделать, что вот прям вот все дела, но это нормально. Когда ты путешествуешь на короткие промежутки времени, нужно давать себе отчет, что ты не можешь посетить все места, которые хочешь. Ну просто невозможно их посетить, потому что времени мало. Ты человек, тебе нужно еще отдыхать. И лучше посетить мало, но качественно, чем супер много, но на суете. Как бы жанр хаотик трипа и формат хаотик трипа, он предрасполагает к действию. То, что ты пошел туда, пошел сюда, что ты постоянно в движении, но ты не прям какой-то супер суетолог. Ты на спокойном, на чиле, на расслабоне. Мы, как говорится, чилизардили еще до того, как это было мейнстримом. Спокойно катишься в одно место, в другое место, сюда зашел, посидел, тут постоял, насладился видом, это посмотрел, то посмотрел. И получается, что у тебя как бы за один день парочка мест, но ты набрался с них впечатлений, как будто ты насмотрел десятки. В этом весь прикол хаотик трипа. И мне очень нравится такой формат путешествий. Да, предыдущий хаотик трип тоже были, суетные. Поездка в Хорватию была суетной, поездка в Барселону была суетной. Да даже здесь я тоже приключения себе находил. То вот эта история с билетом, то ты с ребятами не можешь соткнуться никак, то ты в Старбаксе неправильно услышал свой заказ и скоммунизил чей-то другой кофе. Много всего происходит. Но это прикольно, не нужно из-за каких-то мелочей расстраиваться. Все в порядке, все пройдет. Главное получать удовольствие от процесса. Так. Да, поменялись условия, как только я приехал, да, ввелся ЧС, да, не работают ярмарки, да, отменился концерт, ну и хер вы с ним. Я на это повлиять никак не могу, соответственно, я работаю в тех условиях, которые мне дали. И выжимаю из тех условий, которые мне дали, максимум. Расстроен ли я, что отменили концерт? Ну, немножко. Рад ли я, что из-за этого у меня освободился целый вечер, в который я занимался прикольными делами? 100% да.